Всем hello, ребят, с вами Жакова. Сегодня мы будем играть в метель. Так, давайте начать игру. Давайте сыграем за Юджина. За такого ютубера, можно сказать. Пока что я только ютубера смотрел, так давайте сделаем потише. Вот так вот. Давайте послушаем. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Так, ну понятно, короче, его побил маньяк, избил. Будем знать. Что за реклама? Такая темная. Так, короче, надо быть осторожным, чтобы меня не отпинали. Так, что это? Ладно. Ага. Вот сюда обратил внимание. Я с первого раза. А тут что-то может быть? Рыба. Блин, реалистично их можно дергать. Рыба. Не понял, а чё, куда? А. Рыба. Ага. Конечно же, я Женя, поэтому я должен дергать все, облазить. Да не, никакого. Собака загавкала. Решила погавкать. Нету еще рыбы, я хочу рыбу. А, это капкан, блин, сейчас бы. Его капкан, блин. А чё вот это вот ключ? Блин, а нет, чтобы написали, чего ключ? Ключ. Не, ну. Ключ. Логично же. Это ключ. Ну. Что ты здесь мне тут акаешь? Что акаешь? Ну и что здесь? Вот и знай, то все на месте. Так, что тут у нас? Ага. И нафиг мне эта дыра. Давайте-ка попробуем вот до этой дальней двери. Дайте. Смогу ли я? О, это ключ. А! Что это? Что это? Ладно. Что, серьезно, все? Рыба. Я рыбу нашел. А что делать, я не дупляю? Что он сказал вот так, а она продолжала. А для чего может ключ-ручка? Мужик, ты гениальный, вообще там. Не, ну гений. Гений сторонний силы. А куда? Ключ ручкой. И не варит котелок. Заперто на ключ. Угу. Угу.
Да, не понятно. Ой. Это моя рыба. Моя нога! Нет, это моя рыба. Я не знаю, как я рыбу не могу. Дай рыбу. Дай. Я что-то не хотел. Пусти! О, одна она твоя. Только я ее забрал. Я тебе потом отдам. Тебе ее дам. В каучук. Так. Растопливаем пуган. Куда? Ну, баба. Иди сюда. Что-то здесь... Да, блин, а здесь что так? Задрал, блин. Сюда вместе. Нет, нифига, блин. Нормально. Что мне еще это делать? Так. Я не вдупляю, что надо делать. И чем надо делать. Нафиг мне ваши, блин, баты, блин. Есть там что? Нет. Я не вдупляю. О. Прикольно. Там кого-то грохнул. Грохнули кого-то. Все, это самое гениальное, что я делал в своей жизни. Ёп! Оперный театр. Чё тут все, блин? Нафиг на стол? А нафиг я сюда пошел? Нафиг стол. Сюда поставить, в коллекцию нафиг. Метелка, ведро и стул. Коллекция нафиг. Вот что за крестик? Может на него потыкать надо? Но... Так вот, отмычка может. А может стул? Ой-ой. Блин, я обосрался. Ага. И чё? Чё там, палка есть какая-то потайная? Сено. О. Не тянуться. Я, похоже, понял. У меня уже лампочка. А зачем мне лампочка? Есть лампочка. Зачем мне лампочка? Давайте стол отнесем. Можешь же на место поставить? Меня за стол убьет, блин. Лампочка. А, кстати, мы наверх не поднимались. Она еще закинет лампочки. А, вот и лампочка пригодилась. Где? Как пройти? Я застрял. О, наконец-то, блин. О, ключ. А для чего? Что там? Угу. А тут? Ай-яй-яй. Ладно, буду сидеть на посиде. Не понимаю, что надо делать. Кассетный плеер. Угу. И чё? Что мне это дает? Кассета нужна? Ну, сразу видно то, что постарались над этой игрой. Прям капец. А мы сюда залазили полностью? Отличное место, чтобы спрятаться. А он, когда будет подниматься, вдруг у нас тут выйдет. Вдруг у нас выйдет. Что мы тогда делаем? Верно. А что ключ? Чего может быть ключ? А тогда может передать попробуем. Отмычку. Има. А тут есть свет? Свет где?
капканчик вижу. А где свет врубить? Как? Я не хочу быть в темноте. Где свет? Я врубил свет. А чё? А, я там врубил свет. А мне уже тут. Блин, нифига же не видно, где свет врубается. Дупляю. Где свет врубается? Он же сюда свет вообще проводил? Блин. Извините. Я не думал. Будет сорочка. Нет, не залезть. Во, моя хата. О, в дырке свет. Я свет в дырке сделал. $681. И что это? Стоп, вообще не могу взломать. Может сюда подойдет? 681. Подошло, офигеть. Иду вообще отмычкой. А так можно было? Топор, брат. Блин, а я все закрыл. Капкан, блин. Слава богу. Вот тут нет тубика пока. Куда я буду какать? А куда я какать буду? А какать я куда буду? Куда я буду какать? А куда я буду какать? Куда какать? Какать куда? Куда? Какать? Куда? Какать? Говори мне, куда мне срать? Куда какать? Куда какать? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Там не хватает туалета. Куда ко мне какать? Вроде все на месте. Все на месте? Ты знаешь, где туалет? Где туалет? Падла, где туалет? Где мой туалет? Я хочу в туалет. Где туалет? Куда ты уходишь? Где мой туалет? Вот падла. Мне не сказал, где туалет. Я плакать буду. Если я обкакаюсь, он будет убирать. Фух, блин, я срал. Так что, можно было, что? И что надо делать? Не удупляю. Ключ нафиг, блин. Так, понятно. Ключ. Бочка с водой. Угу. И что мне это дает? У нас с водой. Просто может покакать? Не, вонять будет. Да блин, маньяк, какашка ты. Куда мне какать? Какать мне куда? Ну, пока что я только знал, что только вот сюда можно ключи ставить. Ну, куда? Ну, если только собачки в попу. Не, ну это было бы обидно. Собачки. Было бы обидно. А чё, не так? А чё? Как? Как это? У меня есть кусачки. Что можно делать кусачками? Ты знаешь, что можно делать кусачками? Кусачки. Что могут делать кусачки? Или что нас просили делать кусачками? Что говорить мне интересно. Мне очень интересно. Любопытный. А вы видели там наверху вазу? Может, подожди. А что я сюда не видел?
А если там что-то будет? А, а, веревка. Стоп. Что делать? А метелку можно ли поднести? Да, я вам не уборщик. Ну ладно. Поэтому не видишь, хорошо? Говорю сразу, я не уборщик. Мне не надо звонить, типа, ЖКП, иди убери мою квартиру. Я не уборщик. Не надо мне такое. А почему я не могу ему бошку отрубить, либо ударить его? Самый умный человек в мире. Что-то здесь не так. Звук происходил там, он пошел туда. Блин, он гений. Что здесь не так? Я тоже сейчас услышу звук там, но пойду туда. Скажу, что-то здесь не так. Кстати, я еще, смотрите, я еще тут видел, смотрите, что? Вопросик. Угу. О, ящик. О. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час, как вдруг стянулись тучи в небе. Погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. То есть, давайте наугад попробуем, потому что я не популярна. Так. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час, как вдруг стянулись тучи в небе, погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Угу. То есть он сидел, ждал поклевку целый час. Стянулись тучи в небе. То есть тучи. Нету. Погас огонь. То есть был огонь. Он. То есть был вот так. Огонь погас. Ага. Я гений. А мне это Порш. Рыба. Вкусно. Он явно мне это оставил. Перекусить. Я это точно знаю. Потому что я вел себя хорошо. Я сбегал. Я вел себя так хорошо. Потому что веду себя хорошо те, которые сбегают. Вот я сбегал. Вот я молодец. Он мне оставил колбаску. Я его ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. О. Ага. И чё? Я чисто уже делал просто что-то наугад. Угу. Ведро можно найти до кого-то теперь попробовать. Собака, балабака, ты меня не видишь. А зачем мне магнит? А я же не могу притащить ничего. Зачем мне? Подожди, там же была ваза. Может попробовать топором ее разгарить? Наверху была ваза. Пока у меня нет больше вопросов и чего-либо вообще. Предложений вообще нету. Где она? Ваза. Где ваза? Где ваза? Блин, а где ваза? Тут где-то была ваза. Во. Они даже показывают, блин, на нее. Сказками уже она сверкает, блин.
Собака, ты не гавкай. Так, заткнись, как он говорит. Ага. Для чего мне штопор? Не, бутылки с вином я уже все разобил. Или что это было? Зачем мне тогда штопор? Может, из бутылок надо было что-то достать, а не их не ломать? И мы в бочке внизу видели вот эту вот такую вот штуку, которую в бутылке стараются стеклянной. Вот это вот такая фигнюшка. А звук-то был не с той стороны. Ай! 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 Меня избили. Блин, а чё это за реклама? Про метель даже реклама втройне лучше выглядит. Она красивая хотя бы. Им там показывают, что надо сразу делать. Меня запах крыса это. Тупая крыса. Заперла меня. За колбасу. Ну, что я поел. Вкусненько было. Во, может это? Он туда накакал? Чё уже как какашка выглядит, блин? Хочешь сказать, он туда накакал, блин, ей-богу. Ага. Ага. О, как раз подходит до магнита. А что там будет? Магнит воды. Качать ключ. Подошли с крысы оружия. Ну как бы вот это достать по-другому. Кстати, как скут будет открывать. Только это отпустим. Все. Вдруг он спалит. А это что? Заржавело, а это что? Смазка. Давайте смажем. Ой, блин, больно же. Веревка. А дай-ка мне веревку. Какой можно издать звук? Вот какой? Можно издать звук. Зачем еще делать? Ну, веревку вот. Что он идет? Ой, нет. Интересно, интересно. Ага. То есть я должен как-то его туда позвать. Как? Что тут должен сделать, то... Ага. И чё? Что я должен сделать? На что мне игра намекает? Как же меня бесит мальчик, ломают все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь забрал все из моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке. Выше, что навязал. Угу. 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 Так, мы скорее всего не дотянемся, да? А, стоп. Сюда? А где еще? Не, куда еще? Что-то еще полка есть? А, не видел, больше не видел полку. Подождите, я там все убью. Ага, ну все. Везет же. Спортивный.
полка? Где может быть полка? Может тут где-то? Угу. А что он не ставит? Или может туда? А где еще полка? Ну вот. Нет? Именно у меня котелок не варит уже. По поводу этой игры. Ну, кот. Ну, тут стул. Даже мякуши, все, я не вдупляю. Он куда кассету мог положить, этот чел? Куда? Там какой-то чел игрался с кассетами. Ой, с игрушками, малых. Ага. Куда он мог тогда закинуть свою кассету? Куда? Наконец-то нашел. У меня уже вообще, блин, не варится, блин, котелок мой бедный. Давайте послушаем, мне тоже интересно. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Есть. Это же Юджин. Капец. Это Юджин. Я знаю Юджина. Это Юджин. Прикольно. Я не понимаю, что я должен сделать сейчас. Вот как я его должен позвать? Вот как? Скажите, блин, я не знаю, блин, в комментах напишите, может, я пойму, блин. И котелок уже не варит, ей-богу, я не шучу. Не вдупляю, я уже переиграл в эту игру, блин, я не вдупляю по жестку. Как можно призвать сейчас маньяка, как? Через собаку, ну, он пойдет не сюда, 100%. А может дальше. Он явно не пойдет прямо, блин. Блин, я не могу встать. А не могу встать. Вот все, фу, блин. Перекакал. Не, ну есть идея. Но я не знаю, сработает ли она. Блин, еще такие улики. Какого черта ты лаешь? Замыкаемся. Ну, вот так вот. Чтобы вас не заметить. Не понял. Не могу, пожалуйста. А ну заткнись! Не сможешь. Заберите его, когда он поднимется на чердак.
Цыган! Решил поиграть в прятки! Давай. Живо открывай дверь! Не пофигу, я неравный. Мистер Маньяк, может, не надо? Ага! Попался! Да, время прохождения. Вы сбежали от меня. Ух, все, с вами был Жак Бой. Всем пока.